Мне очень нравятся стихи Саши. Он говорит, но я когда их читаю, я людей вгоняю в депрессию. Я говорю, ну у меня тоже, в принципе, есть депрессивные. В общем, мы решили помериться силами. Как настоящий поэт, депрессивный. В общем, где-то здесь у нас, как у шахматистов, будут стоечка, мы будем нажимать время, передавать код и, соответственно, микрофон. Я начну атаковать. «Брюхо! Спарите брюхо поживей!» — сказал какой-то Бармалей. И печень кровавой черной кашей упала голым стопом размазнёй. И боль хлыстала из ушей. И я орал, как 300 резаных свиней. Башко, коллега. За стойку. Мировые запасы угля и отчаяние. Экономика душ человечность сводит на нет. Умирают скорее от знания, чем от незнания. Слепотою признали не тьму, а радостный свет. Ваши ритмы сожгли тысячи просвещенных. Ваши руки узнали миллионы чужих. От горящих переросли в отрешенных. Добровольно сдались, выбрав крутость немых. От заснеженных, тонущих в радостных днях, передали себя вечно бледным, вечно уставшим. Застрелились немного во всех февралях, затерялись немного среди упавших. Доживем ли, ты спросишь, а может и я, только тихо в кармане забытая радость. Мировые запасы уныния и угля. Подчиниться себе — это тоже, наверное, сладость. Я в кабаке прокуренном, не мной, уже давно сижу. Пиво на дне бокалистом все меньше. Я скоро ухожу. За столиком напротив полно забав, веселья и вранья. Мои косые взгляды, не спросив хозяек, являют без белья. И наплевать, что станется со мной. Кем бы ни жил, а гроб окажется струхой. И нужно что-то сотворить с судьбой. Но я не знаю, кто ценит, что я еще живой. Спасибо. Я сейчас отвечу. Это когда лицемерию нет предела. И когда все скорее бы хоть как-нибудь кончилось. Но скажите, что ей невесомость уже надоела. И добавьте, ну хватит уже в невесомости корчиться. Это когда узнаешь не из тех источников. И когда отключаешь в себе все или и если. Когда хруст всех чужих позвоночников заменил колыбельную песню. И когда ожидаешь удары из пропасти, а они незаметно пришли из светлого. И когда от чужих ожидаешь, Господи. И когда не своим ты считаешь бедного. И когда без ножа, но по самые легкие. И тогда те, кто ни разу не вычислил, здравствуйте, бессонные, долгие, кто же вас из чистилища вытеснил? Кто заставил тебя стать такой серостью? И к кому бессознательно клонишься? Поздравляю с душевной бедностью, за такими теперь не угонишься. Время точно. Точно раздробилась в клочья без тебя. На заре кому-то ты приснилась, и в постель ложилась тоже без меня. Сумерки пройдут воспоминания, и вообще уходит все, что ты не возьми. Забери скорее мои страдания, жажду, боль, разлуку, к черту забери. Мне осталось жить еще немало, может, 2 недели, может, целый год.
Не ценил я жизнь, хоть ты мной дышала. Что ж теперь ценить? Ты дышишь, но не мной. Я так уйду, ничем не отличившись. Развею с пылью самого себя. И нехотя усталость волочившая, признаю, что жить можно, не живя. И я уйду, развеяв дымом скуку, прикину путь, разбитый по часам, а на прощание не подам руку. Я так уйду, без провожатых, сам. Я оглянусь, конечно, по привычке, окину быстрым взглядом гулкую толпу, но, потеряв от жалости свои отмычки, развеяв с пылью самого себя, уйду. Назовите меня никто, замените меня на ничто. Уберите подальше от рук, тишиной убейте мой звук. Так сказала любовь, уходя, и больше не будет их двух. Я с тобой говорю языком всех ненужно уставших, призываю сдаваться и снова всю жизнь под откос. Не читай мне есенинских слов о пропащих. От горящих в душе обнимает нещадно мороз. Разложи все по полочкам, сборники вытри от пыли. Скоро завтра, без кофе, без доброго светлого утра. Мы как будто с надеждой до счастья доплыли. Только счастье мне страшно, увы, оказалось минутно. Скоро снова фонарики в мертвых и хвойных зажгутся. Я еще напишу, я еще дотянусь до твоих, но позволь ненадолго на малую вечность замкнуться. Разделить этот страх не могу на двоих. Часовые стрелки режут время, сумерки ночи и немного слух. Не могу никак уснуть, прожитое бремя пустило корни в сновидение. И еще, любимая стала только друг. Секунды в темноте расклевывали слух. Я все так же живу иллюзией, как и прежде, глаза закрыты. Окружить себя мнимыми музами все же лучше, чем быть забытым. Нараспашку боязнь за окнами, на пол россыпью мысли перьями. Я по пройденным и по стоптанным не хочу идти, я не верю им. Разминуться в себе с реальностью, рисовать на стенах безумие, поменяться местами с крайностью уж не лучше ли, неразумнее. Довести до счастья отчаяние, веселиться на фоне виселиц и сгореть от избытка внимания, окруженный фальшивыми лицами. Живу я не на полную катушку. Потухли дни в никчемной пустоте, и радости все меньше в сердце стуки, и белосмерть не улыбается в окне. Протрухла жизнь в непонимании и скуке, увяла страсть в однообразном феврале. Протухло все моим безвластием, и лень готовит катафалк весне. В глупых ритмах найдя утешение и раздав свою жалость больным, мой корабль снова терпит крушение, хотя он никуда и не плыл. И резать, резать, резать сердце в лоскуты,
и распускать полоски в пляску с ветром, и слушать, как осколки сломанной души все сыпется наружу бесконечность. Так противны свои отражения. До костей пробирают холодом. Сумасбродное псевдолишение под нависшими прутьями города. По ночам просыпаются слабости, днями властвуют чужеродные. До чего себя видеть гадостно? Мысли новые, взгляды модные, затащили нелепую голодом и забрали остатки бледности. Теперь можно мне с режущей колотами рассуждать о подмене ценностей? Не дожить до пришедших вылечить, заслонить зеркала картинами, лишь бы думать еще осталось над чем, лишь бы грязь мне не стала милая. Потеряться, купить нашедшего, до костей пробирать холодом. Ненавижу в себе сумасшедшего, окрыленного вечным голодом. Я к тяжелой артиллерии перехожу. Не спала. Весна, февраль. И это лишь начало. Зима густила в вожжу. Все пропало. Уже весна, пускай февраль. Не жаль. Не жаль меня стрелой постылой, что зиму пережив, я снова сделал шаг в могилу. Ты можешь вечность бежать, не думая, и не заботясь о знаках снов, и не расшатывая основы, не считая себя, залечивать раны простудами, тащить себе книги грудами, комьями, резкими упреками, казаться глубоким, к нему словами обращаться скудными, нелепыми, содержаниями дотошными и в чем-то благоразумными. Все равно добивает прошлое, до безмолвия, до безумия. Одной ногой стою в могиле, рукой кладу кресты на гроб. Покоя нет мне в этом мире, боюсь, и гроб не дарует покой. У меня последний. Окей. А не всегда с тобой говоришь. Они рядом всегда. Здесь ты никому не нужен. Из крана третий день течет вода, а я мертвым в шкафу обнаружен. Я спрятался от солнца, от мира. Надеялся, что искать будут. Ждал, верил. Я купил в магазине все пиво, зарылся в вещи, но оставил приоткрытые двери. Я с подкроватными монстрами в покер играю. Мы залпом пьем текилу и виски. Я который год так живу и мечтаю, что когда-то и мне ты будешь близким. Я зарываю тело в старые вещи, вдыхаю запах дермантина и пыли, затхлый воздух по рукам хлещет. Я-то всегда рядом был. А где вы были? Я нахожу старые стертые памятью кеды. Я нахожу затертую до дыр бандану стелы. Я захлопнул намертво двери, чтоб никто не слышал, как я скулил. Как пес, как израненный одноглазый, как чертова кошка, что сбита машиной. И я среди этой рухляди грязной. Одни все плывут, им все мимо, и мимо. Они всегда с тобой, говоришь. Они рядом всегда. Ты, как всегда, никуда не спешишь. А из крана все так же вода. Ну, за подкроватных монстров я, конечно, на самом деле капитулировал. Но так как батл. Добивать буду. В ночной воздух выпускаю дым. Сигарету тушу, а свою руку. Эта боль лишь на минуту излечит. Снова курю, пепел сбиваю под веки. Можно ворваться. Давай. У меня еще осталось.
Понегатив немного. Но проигравшего вера в лучшее тает со снегом на замерзших кустах. Но никто не спрашивал, не давал обещаний. Жизнь пуста. Жить пустак, на первый раз прокатит. Зачем надеяться верить? Временные петли накидывая на шею, мы идем по скользкой касательной к жизни. По накатанной, пока не свернем шею. Время перетекает половиной часов, минуты дарят седины. Каждый из нас по натуре король, в жизни же голый в трясине. Действовать, делать, стараться на благо, жить для других, не жалея себя. Скоро же это забуду, так надо. Всем разливай лучше сладость вранья. До полнолей наливай хоть горой, пусть трубочисты играют. Рвут водосточные глотки, трубы. Пусть в этот день по велению веков радуются и кричат музыки радужные губы. Пусть в этот день простой паренек выпьет чуть больше, чем надо. Просто пора уже в это кино вставить финальный кадр. Чтобы зрители был фурор, чтобы срывало крышу. Режиссер будет рад это видеть. Последний пир перед последней чумой. Догоняет смерть необратимо, вопит картавая, ты не пройдешь мимо. И ничего я нового не вскрыл, и прах засыпет мой земля могил. У тебя там прорыв, Мария Луфановна. Мои глаза заслала смерть, кресты, гробы, могилы, кладбища, и белый свет чернее ваксы сапога, и давит шею обреченная петля. Мне сколько дать? Да, один возьми. Я золотый. Кому-то нужны друзья по крови, кому-то братья и сестры по звездам. Души разбитых чисты и огромны, и ломаются очень тихо и просто. Кому-то нужны случайные встречи из грязи, кому-то последняя чашка ночного эспрессо. Кому-нибудь хватит наивной, нелепой фразы, кому-то не хватит и всех научных конгрессов. Кто-то застрянет нотами черных клавиш, кто-то не сдастся и растворится в струнах. Разбитых найдешь, и добьешь, и обманешь, и даже если ни разу об этом не думал. Кому-то нужны ключи, телефоны, надежды, кому-то неискренность нанизанных на душу слов. Кто-то всю жизнь проборовшись остался невеждой, а кто-то сильнее без боли из самых своих основ. Последние горести, краски или туманный берег. 4 утра, сигареты, а может и детский смех. Кто-то не ждет, но неустанно верит, а кто-то в петле обречен на несчастный успех. Кого-нибудь хватит и на 4 аккорда, а кто-то нелепо будет срываться вниз. Кому-то достаточно чая и своего порога, а кто-то господство над миром сочтет за каприз. Такие же разные, глупые, но не сломлены. Кому-то искать, а кому-то не знать, что нашли. Души разбитых все так же чисты, наивны, огромны. Одно лишь уродство, еще не зажившееся. Не зарывайся. Давай, поодновись. В черном зеркале кофе отражается свет и то, что темнее. Глотками рабочее время мотает все стрелки и ждет добрых вестей. Друзья, Израиль, Германия, Польша. Поди их сейчас.